Стихотворение называется «Просто человек». Сегодня пробормочут про меня, а завтра навсегда уже забудут, и в ожидании солнечного дня свирелью старой утро не разбудит. О чем молчишь, вселенная, в тиши? О чем ты думаешь, природа, в ожидании? Ты мне как есть, всю правду расскажи и дай немного жизни для прощания. Я в 25 не думал о любви, а в 30 умолял любви пощады, и в 33 со спасу во крови я нес свой крест средь серни к водопаду и гладил хлыст по телу вдоль спины. И этот свист от хлыста пел мне песни, и где-то там, при радужной дали, я видел жизнь слепую, но без лести.